когда эти иностранные фирмы зашли к нам в Украину, Эксон Модул, Шелл, Шеврон, РВД и прочее, прочее, и начали проповедовать вот эту идею о том, что, как нам увеличить, так сказать, добычу газа, я был, я присутствовал практически, ну, если не вначале при всех стопроцентных этих всех презентациях, обсуждениях и прочее, прочее. Я достаточно, как я считаю, информирован на этих вопросах, достаточно прорабатывал материал и скажу чисто свое мнение. Начну с того, что с политику, с министром Ставицкий и Бойко. Ставицкий и Бойко – это министры. Вы знаете, когда несколько лет назад у нас была дебаты, кто такие министры и прочее, прочее, было сказано, вот в министерстве, когда держсекретарии там были и прочее, это работники, это чиновники, как любит Анатолий Иванович говорит, а министры это политики. Так вот Бойко и Ставицкий чистейшей воды политики. У нас политики, мы знаем, кто это такие. Это популисты высшей марки с присыпкой. Им, естественно, надо говорить, что у нас, если у нас противостояние с Россией, значит, мы должны эту нишу закрыть. Значит, чем закрыть? Вот нашли фишку кто-то где-то, я не буду говорить, говорить под коверные игры, но нашли фишку, что вот сланцевый газ будет у нас панацея. панацея от всех этих бед. Я в этом плане скажу, если говорить о панацее, вот мое мнение, начиная об том, насколько у нас, Геннадий Леонидович говорил, результативность разведки, газов, тех ресурсов, которые у нас имеются на Украине. У нас ДДВ на 54% ресурсы разведанные. Западная Украина на 44-42%. На море, черные в основном, и азовские, это порядка 4-5%. Вот как говорится, есть поле деятельности, где мы, во-первых, себестоимость, естественно, если на море там, конечно, будет больше, тут есть, так сказать, есть где разгуляться, в принципе, ну так, кавычка. Потом у нас есть один элемент, тоже он говорит, детекционный газ, это газ, метан, угольных, как скажем, родовищ, угольных пластив и такие еще на Донбассе. Где здесь, здесь экологическая проблема, ну, в общем, ее надо решать, и ее можно решать с точки зрения экологии, с точки зрения экономики. Там очень, как говорится, почти непочатый край работы, и, так сказать, надо этим где-то заниматься. Что касается конкретно обобщенного названия сланцевый газ. Да, то сланцевый, там, центрального бассейного типа. Будем говорить, как у нас принято, сланцевый газ. Во-первых, Если брать, сравнивать то, что в Америке, и то, что у нас, как говорят в Одессе, две больших разницы с точки зрения самой геологии. У нас нет таких, ну, можно сказать, толщ, которые были бы аналогичны то, что имеется. Ну, в крайнем случае, штат Колорадо, который самый последний включился в эти работы, вот это тысячи километров песчаника. У нас это если такие толщи есть, 300-400 метров, причем во многом это, если центральный бассейн типа, типа слоеного пирога, типа сэндвича и прочее, прочее. Вы здесь многие буровики, нефтяники, вон сидят, он, так сказать, левое крыло, правые. Они, как говорится, зубы съели на бурение традиционного нашего газа, вот знаю, что это такое, чем представлены э, наш традиционный газ, вот какие там эти традиционные традиционные ловушки и прочее, и что такое бурение скважин, и вот на, на этот газ разница и потом разница в бурении традиционного газа и сланцевого или стендового бассейнового только в том проводке скважины, что там надо бурить в конечном итоге наклонные или горизонтальные скважины. Во всем другом проводка скважины ни в чем не отличается, если это подходить с точки зрения экологии, бояться того, что мы будем загрязнять э, верхние горизонты, водоносные горизонты. Потому что задача, что в традиционном бурении, что в традиционном стоит, чтобы когда мы бурим, сделать цементное кольцо чтобы оно, как говорится, вытребовало те навантажения, которые будут при гидроразрыве. Конечно, более там при гидроразрыве есть нагрузки более большие, потому что, ну, естественно, мы ведь тоже нефтяные и делают и делают гидроразрывы. Так же? Тоже же, мы это, это для нас не новые, может просто не такие, таких количествах как там, потому что там при определенном бурении в скважинах может быть от 4 до 20 гидроразрывов. Это, конечно, когда горизонтальная скважина, и там может быть от 4 до 20 гидроразрывов. Конечно, на глубине там 3-3,5-4 тысячи метров больше практически не будет, и это экономически невыгодно. У тех при нормальной, ну, в смысле, до, э, при нормальной проводке скважины, при нормальной обсадке, думать о экологических предпосылках, то, что что-то будет просадка, усадка и прочее, практически это, это ну, дилетантские разговоры, на это дело нельзя обращать внимание. И буду обращать внимание на саму проводку, на саму обсадку. И, естественно, вот эти вопросы, сколько там будет тысяч этих э въезда к этой машине, есть вот вопросы, выкиды тоже, СО2 и прочее, прочее, шум, гамми и такое дело. Но, и вопрос использования воды. Это сотни тысяч кубометров воды надо использовать при гидроразрыве. Здесь тоже в какой-то степени, если там где-то можно решать, у нас этот вопрос. Я не говорю, что это не разрешимо, Разрешим. Но в этом плане надо, как говорится, не раскатывать губы и подходить, правильно говорил Игорь Владимирович, очень осторожно, потому что не будет это ни через два, ни через три года, ни через пять лет, 60, 70 миллиардов кубом газа, и 70 кубов было у нас, когда у нас пошла, забыла Крестишевская, там и прочее, и тому подобное. Были один год, мы имели, имели там больше, меньше, это имелось на суше. При вот этих работах на сланцеве и газ обобщенно таких достичь и через 15-20 лет при нашей геологии, при нашим возможностям чисто ну, экологическим даже таком, при нашем менталитете, при нашем, если наш туда будет идти с какими-то инвестициями, только на сланцеве именно газ, никто туда не пойдет. Значит, не знаю, я с паном, с товарищем вряд ли могу согласиться, с какими целями идет сюда Шел и Шеврон, имея вот ту же Юзовскую у Шелла, Шеврон, Олесковскую, вот что они заимеют в этом плане. Потому что, когда будут борить, что они там получат? Или получат традиционный газ и под этом видом традиционного газа будут нам вперячивать, что это есть центрального бассейного типа. Данные по Америке, когда там, последние вот 2000-е годы, они где-то в 90-е годы начали заниматься сланцевым газом, у них объемы возросли там, по-моему, до 200 миллиардов кубов. Они в Россию перепрыгнули в этом плане. А потом начали разбираться, откуда же этот газ. Так ли это, что это, традицион, это нетрадиционный газ? Во-первых, та же самая приписка, как и у нас, и то, что, как говорится, приписки наряду с тем, что добывали традиционный газ, а засчитывали его на нетрадиционный. Так что это я, я не хочу говорить, что э, надо быть пессимистом, но надо очень осторожно к этим вопросам подходить и как говорится, не у... на ура, на ура все это не брать. А мы, общественность, та, да, которая и общественные организации, и мы непосредственно, которые занимаются бурением и прочее, и прочее, должны ставить вопросы в том, чтобы заниматься не какими-то прожектами, а, может быть, так грубо это, а заниматься тем, что это возможно на нашей территории, у нас на Украине, и чтобы это был какой-то толк, а не какие-то, а мы годами будем вот эти, какие-то дебаты вести, будем, э, эти, взяли там какие-то лицензии там и прочее, прочее, Конечно, в итоге, а потом, хорошо, это пока еще и будут идти инвестиции иностранные, а если под этим видом начнутся у нас понемножечку выделяться наши бюджетные средства, которых у нас не хватает на традиционную геологию, а еще на эту как пойдет, извините. Так что... Еще раз извините меня подряд за мой спич. И я хотел бы, чтобы вы прониклись тем, что я сказал. Спасибо. Спасибо, Иван Иванович. Иван Иванович, конечно, у нас большой чиновник, говорит очень мудро и правильно.